Як бачили три варіанти вітамінних напоїв можна зробити і в домашніх умовах, бувайте здорові і насолоджуйтеся. А от що такі вітаміни? І де їх шукати, ми запитали у наших маленьких розумників далі перли від дітлахів. Витамин С, витамин В, витамин В. Нет такого города или такой страны, где нет витаминов. Витамины нужны деткам и взрослым. Витамины это такие лечебные штучки маленькие. Витамины помогают здоровью. Они наданы до сил, до ума, до глаз. Они есть в морковке, в фруктах и овощах очень много. Их нету в мороженом, в кока-коле. Витаминов больше всего в яблоке. Из витаминов в теплице и, и не ни снег и ни холод. Витамины можно взять в аптеке. Я ем такие беленькие, как футбольный мячик, и такая квадратненькая, как камушек, но на ней нарисована вишенка. Ну, взрослые едят тоже, но, но это бывает редко. У нас они у детей такие вот маленькие, желтенькие, кругленькие, как шайки. А у взрослых такие плоские, круглые, большие, белые.